Я усталым таким еще не был. В эту серую морось и слизь мне приснилось рязанское небо и моя непутевая жизнь. Много женщин меня любило, да и сам я любил не одну. Не от этого ли темная сила приучила меня к вину? Бесконечные пьяные ночи и в загуле тоска не впервь. Не с того ли глаза мне точит, точно синие листья червь? Не больна мне ничья измена, и не радует легкость побед тех волос. Золотое сено превращается в серый цвет, превращается в пепел и воды, когда цедит осенняя муть. Мне не жаль вас, прошедшие годы, ничего не хочу вернуть. Я устал себя мучить бесцельно, и с улыбкою странной лица полюбил я носить в легком теле тихий свет и покой мертвеца. И теперь уже даже не тяжко говорить из притона в притон, как в смирительную рубашку мы природу берем в бетон. И во мне вот по тем же законам умеряется бешено пыл. Но и все ж отношусь я с поклоном к тем полям, что когда-то любил, в те края, где я рос под кленом, где резвился на желтой траве, шлю привет воробьям и воронам, и рыдающий в ночь сове, я кричу им в весенние дали, птицы милые, в синюю дрожь передайте, что я отскандалил. Пусть хоть ветер теперь начинает под Микитки дубасить.